восторженном сиянье звезд немых, склонитесь пред величием Господним, вкусите от даров Его святых, хвале благодарения новогодних, еще раз осознайте полноту для лично вас продуманного плана самим Творцом. Познайте красоту Его единой воли многогранной. У нас есть привилегия вступать в грядущий год без страха и волнения. Все сложности проблем не нам решать, нам только принимать Его решения и от души Его благодарить за то, что Он следит за каждым нашим шагом, чтоб в нашей жизни план свой совершить. Во славу имени Отца, а нам во благо. Нам не понять сей план умом своим. Он судья и пастырь, и спаситель. Склонитесь низко в трепете пред Ним и от души Его благодарите. Аминь.